Открываем фасоль. У него есть нормальная сковородка, Етишкин дед. Баночка прям только с магазина. Все чисто и идеально. Первый раз взял. Все такое, знаешь, без копоти. Вазелин только с магазина. Красота, мыло, все заливаешь, бобы. Отлично. А опилки с магазина, судя по всему, принес. В лесу такие не валяются. Все приготовил здесь на нормальной сковородке, разогрел бобы. Какие они здоровые. Пойдемте собирать опилки вручную. Нам нужен парафин. Его величество вазелин. Ни один бушкрафтер-походник не выходит в лес без вазелина. Тоже топится. Етишкин пистолет, он как пошел закипать. Эх ты. Скользкая. Да что ж такое, банка горит. Ёп. Хорошо. Но это так красиво. Более-менее разгорелось все это дело. 7 баллов поставлю.